Кто заказывал такси на Дубров? Руссо Буристо. Облика морали, херштейн. Привет, Михаил Иванович. Вы в самодеятельности участвуете? Кто заказывал такси на Дубров? ценностями. Причем найти их здесь можно не только в специально отведенных помещениях для сбора художественных отходов жизнедеятельности общества и мноевых музеями, но и просто на улице. Соборы и храмы, дома и архитектурные группы, большие памятники и просто мафы. Малоархитектурной формы, где нашли свое место и поликмахте белохвастов, и слепой попрошайка Паниковский, и киоск с восточной вязью. Шаурма, проходя мимо которой кошки крестятся. Я встретил вас, и все былое. Ценность, она ведь на той ценность, что она главная, если не единственная. И вот среди главных памятников города Киева завязался спор. Кто на свете всех ценнее, всех прекрасней и главнее? В нелегкой конкурирующей борьбе в финал вышло две архитектурные группы. Первая состоит из княгини Ольги и ее верных кунаков Кирилла и Мефодия. Вторая из могущественной фигуры Богдана Хмельницкого и его верного единомышленника Коня. <ролосит> вот и сейчас они продолжают вести спор. Невозможность победы какой-либо из конкурирующих фирм к третьим лицам. И вот этим вот третьим лицом стал крышущий от высших сил апостол Андрей Первозванный, который указал им путь. Недолго думая, стороны отправились по указанному им адресу Лаврская 9. Именно там, на святой Лаврской земле, в Академии руководящих кадров культуры и искусств. Украине и единственный в своем числе институт арт-экспертизы и ювелирного искусства, который в этом году сделал свой первый набор, в том числе на специальность художник-ювелир. А это кто? А это памятник монаху, черницу по-украински, победителю битвы над Канадой. В году над бояриным Гунтяевым. Памятник так и называется. Победитель. Памятник Чернецу-Победителю. Спасителю Академии. Обратите внимание. Обратите внимание на оригинальные скульптуры. Колено преклонен, и чернец держит на руках свое спасенное детище. наблюдать в Кью печерской лавре, куда мы сейчас и отправляемся. Обратите внимание! Обратите внимание, как мы уже говорили, второй лик Спасителя, изображенный на фреске 11-го столетия неизвестным мастером. Вы можете убедиться в этом сами, Наблюдая, как каждый день, Начиная с весны тридцати утра И до поздней ночи, Толпы студентов-паломников Проходят мимо литра свидетеля С тайной молитвой «Спаси и пронеси!» Говорят, помогает, проносит. Клику спасителя студенты-изгнанники, которых спаситель одним своим перстом изгоняет, вторым восстанавливает. Прощает им крики, финансовые, а по, по доброте своей душевной, чем отроки успешно пользуются. Негласно студенты называют своего спасителя отцом. Отец Василий! Не зря организовал им экскурсию на шару. Поскольку вы являетесь единственными представителями в данной профессии, которых воспитывает ваша академия, то, пожалуйста, приступайте во избежание необъективности и подкупа так часто грозящего оценки. Спор разрешить была поручена вам. Ребята, вы можете обратиться к отцу Василию за помощью. Пожалуйста. Лючка, Людочка. Мне очень нравится платье. Можешь возьмите, пожалуйста, Людочка. Здравствуйте. Спасибо, Людочка. Итак. Очередная мудрая резолюция от настоятеля Академии. Для уны погибных споров. Прошу развести спорщиков по двум резным площадям. Э, перелик площадь додается. Э, Сафивская, Михайловская, ну и так далее. Княгиня Ольга, спорщики! Согласны! Княгиня Ольга как женщина выбирает Михайловскую площадь. Ну а Богдан Хмельницкий, как собиратель земли украинской, красную.